Загвоздка в том, что мозг современного человека может воспринимать одинаково как опасность не только те случаи, когда на нас действительно кто-то нападает, допустим, собака. Не меньше этого нас напугают наши же собственные мысли в нашей же голове. Если вы серьезно напуганы, страх должен мобилизовать ваш организм, и психосоматические реакции не заставят себя ждать. Чем сопровождается паническая атака? Повышенным артериальным давлением и учащенным сердцебиением. Для чего это нам нужно? Это нам нужно, чтобы кровь поступала к мышцам как можно быстрее. Паническая атака может сопровождаться одышкой. Дыхание становится обычно неглубоким и быстрым, и это нужно для того, чтобы организм мог получить как можно больше кислорода, чтобы подготовить нас к достаточно активным действиям. Но если вам не надо не бежать, не вступать с кем-либо в борьбу, то это приведет к гипервентиляции. И в итоге человеку кажется, что он задыхается, хотя на самом деле у него переизбыток кислорода в этот момент. Поэтому много техник направлено в первую очередь на дыхание. Если удастся замедлить дыхание, то тревога так может и не перейти в панику. Но если в организм уже поступил переизбыток кислорода, и он никак не использовался, то может развиться головокружение или одышка. Если вы запустили реакции на то, чтобы можно было убежать от опасности, тогда не удивляйтесь, если почувствуете тошноту. Причина ее в том, что кровь отливает от пищеварительной системы, чтобы дать дополнительное питание мышцам. У вас могут начать мерзнуть конечности, также потому что кровь устремляется именно к мышцам. Сами мышцы могут быть довольно напряжены. Ваше тело готовится бить или бежать. В то же время тело стремится избавиться от всего лишнего, от жидкости и не только от жидкости, поэтому не удивляйтесь, если вы вдруг внезапно очень сильно захотите в туалет. У вас может бросить в пот, у вас может быть сухость во рту. Если запущены реакции бегства от опасности, то обычно поле зрения сужается, чтобы вы не отвлекались ни на что лишнее. Мысли при этом ускоряются, и это развивается такое явление, которое называется деперсонализацией и дереализацией. Все то, что вы будете видеть, будет непривычно, или вы сами себя будете чувствовать очень непривычно в соответствии с тем, что видите. Люди говорят, что я как будто выпадаю из реальности, но при этом у меня целый поток мыслей в голове. Учитывайте, что человеку, чтобы спастись, нужно очень много адреналина. И если вы так и не израсходуете сгенерированный вашим же организмом адреналин на бегство или на то, чтобы биться с кем-то, то не удивляйтесь, если тело начнет непроизвольно содрогаться. Вы можете почувствовать такие судорожные сокращения мышц. Вы видите, что при панических атаках человек сталкивается с довольно яркими психосоматическими реакциями, и довольно не всегда все эти реакции ему действительно нужны. Вы должны усвоить, что паническая атака – это здоровая реакция организма в ответ на опасность. И если она случилась единожды в вашей жизни, то это абсолютно не страшно. Но если такое случается довольно часто, а вам действительно не нужно постоянно не нападать на кого-то, не убегать от кого-то, то это означает, что ваш мозг уже выработал как привычку запускать панические атаки. Повторяющиеся панические приступы закрепляются в паническое расстройство. В таком случае вам действительно уже лучше обратиться за помощью к специалистам. Почему без специалистов самостоятельно справиться сложнее? Потому что паническая атака – это действительно довольно пугающая история. И когда они случаются автоматически, вы не в состоянии отследить причинно-следственные связи. Скорее всего, у вас есть первичные страхи, и, соответственно, у вас уровень тревоги уже несколько выше, чем должен быть в норме. Но когда панические атаки входят в привычку, то есть когда у вас уже паническое расстройство, то это говорит о том, что у вас уже имеются довольно устойчивые и вторичные страхи.
Вторичные страхи – это обычно страх того, что у вас сейчас начнется инсульт или сердечный приступ, или вы задохнетесь. Так или иначе, это страх смерти. Или страх того, что вы сейчас сойдете с ума, потеряете контроль над собой, и вам никто не сможет помочь. Это, конечно, все ложные страхи, но они еще больше способствуют тому, чтобы панические атаки стали для вас привычкой. Все мы знаем, что если что-то вошло для нас в привычку, то избавиться от этого намного сложнее, но это возможно. Для этого главное понимать то, как работает наш мозг. Конечно же, помощь психотерапевта поможет вам уделить достаточно внимания вашим первичным страхам, которые вас и привели к этому состоянию. Также не обойдется без того, чтобы убедиться в том, что ваши вторичные страхи сойти с ума или умереть от чего-то, они обоснованы. И самый важный этап – это предоставить возможность вашему мозгу, в частности миндалевидному телу, не бояться. И это возможно только в активированном состоянии. То есть, когда вы уже испытываете страх, именно тогда предоставить возможность мозгу убеждаться в том, что ваши страхи не обоснованы. И самый важный этап – это предоставить возможность вашей амигдале, миндалевидному телу, научиться не бояться. Это возможно только в активированном состоянии. То есть, когда вы уже испытываете страх, именно тогда вы предоставляете возможность мозгу убеждаться в том, что ваши страхи не обоснованы. Делать это нужно как можно чаще. Это должно войти для вас в новую привычку. В случае, если вы не измените себя и свои привычки, а только будете убегать от своих страхов и избегать всего того, что вас пугает, то вы так и не позволите вашему мозгу и миндалевидному телу, в частности, ничему научиться. И, конечно, в таком случае это скажется на вашем качестве жизни. Когда-то наши далекие предки вполне могли закончить жизнь в когтях хищника, если бы не прислушивались к пугающим сообщениям своего мозга. Сейчас мы, конечно, не сталкиваемся с такими опасностями, но мы по-прежнему настроены на поиск и выявление потенциальных угроз. Поэтому вовсе не стоит пугаться, если с вами приключилась паническая атака. Но если для вас они уже вошли в привычку, то, возможно, без психотерапевта будет справиться немного сложнее.